Добрый день. Приветствую всех, кто не хочет лечиться, а хочет быть здоровым. Поговорим о простудных заболеваниях. Ежегодно люди болеют простудными заболеваниями, там, где они распространены. И каждый год всех мучает вопрос: почему? По всему миру работает множество лабораторий, выпускается множество лекарств, вакцин, делаются прививки профилактические. Но ничто не дает стопроцентной гарантии, что вы не заболеете, даже прививки. Люди все равно заболевают, заболеваемость приобретает масштабы эпидемии, появляется смертность. Ученые люди пришли к выводу, что простудные микробы и вирусы не почивают все лето на пляжах и лужайках, как делает наш организм. Их где-то носит, они где-то шляются, они изменяются и мутируют. И в период простудных заболеваний встреча организма с мутировавшими возбудителями болезней становится для него неожиданностью. Таблетки и прививки намного отстают от скорости мутации возбудителей болезней. Хотя к таблеткам эта фраза вообще не подходит. Любой препарат – это мертвое химическое вещество, формула, которая стоит на месте. Ну и к тому же я уже не раз повторял, лекарства не лечат, а лишь используются организмом для борьбы с недугом. Любое лечение заканчивается, и никакие лекарства не помогут, если у организма нет сил. Только в рекламе. Нюхнул, глотнул, и бодрый, и веселый, улыбающийся поскакал там, побежал на работу или на вечеринки. Но несмотря на рекламные чудеса, люди продолжают болеть. Разрастаются, как я уже сказал, эпидемии, наступают смертные случаи. Мало того, люди умирают не от тяжелой болезни, а при современных медикаментозных средствах смерть нередко вызвана тяжелым и продолжительным лечением. Нужны лекарства от лекарств. И не каждый ослабленный болезнью организм может выдержать лечение очень сильными препаратами. Где же выход? Отвечу словами Высоцкого. Ответ ужасно прост. И ответ единственный. Да, уринотерапия. Напомню, что моча для организма как прививочная вакцина. Что только не попадает в организм. С пылью, воздухом, едой и так далее. Организм на все реагирует, все нейтрализует, ко всему после этого готов. То есть все, что сделал, все методы борьбы, все способы борьбы, все вещества необходимые, все отработало, все выделяется в кровь. Кровь объединяет весь организм. И далее все, что попало в кровь, все выводится из организма с мочой. То есть моча – это не отходы, это результат работы, кропотливой работы организма, борьбы организма за обеспечение жизнедеятельности. И вы фактически используете, говоря так формально, вы используете накопленный опыт, а не употребляете отходы.
Это, так можно сказать, лаборатория работала несколько лет над чем-то, а потом сказали, что, ребята, это не результат труда, а это отходы. Вы работали, чтобы произвести отходы. Бред какой-то. Вот. И теперь этот результат труда организма, этот опыт используется, чтобы организм не шел опять, не наступал на те же какие-то грабли, а использовал в работе то, над чем он уже поработал. И теперь любая неожиданность для вас не неожиданность. Организм готов к тому, с чем он уже встретился. Тем более возбудители не окатывают вас, как из ведра. Болезнь, прилетел, сегодня 1 микроб, завтра 2, послезавтра 10. То есть организм в любом случае с теми же возбудителями сталкивается по нарастающей. Залетел один, мало того, что он уже к первому микробу готов, а потом, отработав первого микроба, получив опыт, имея результаты, вы уже готовы к 2, к 10, к миллиону, к миллиардам микробов. И потом, когда они к вам все прилетают, организм готов и с минимальными потерями с ними справляется. Да, может поднять, естественно, вы заболеваете. Как можно не заболеть? Попадают микробы. Если они тучами летают, их производят больные люди. Естественно, эти микробы попадают к вам. Но у вас уже не 38,8 или 39,9. У вас 37,2. Легкий насморк и обыкновенные 2-3 дня, и вы здоровы. То есть подкреплю, как говорится, примером из личного опыта. Я уже рассказывал в предыдущих беседах. Уринотерапию практикую с 2006 года. До этого парочка ангин плюс гриппчик за зиму мне были обеспечены. Но самое страшное после любой ангины – это неделька-две душераздирающего, выворачивающего наизнанку сухого кашля. Не так страшна ангина, как последствия. Теперь я об этом ужасе только вспоминаю, и все. В 90-х, 95-й, по-моему, была вспышка дифтерии. Я даже с жуткой пленочной ангиной попал в стационар к больным дифтерией. Дифтерию я, естественно, не подхватил, но лежал с уникумом, который болел сухой кожной дифтерией. Приходила доцент, приводила студентов, говорит, вот смотрите, я этот случай изучала по учебникам. Так-то вот. И мне повезло увидеть уникума с сухой кожной дифтерией. Но это был 95-й. К уринотерапии я пришел через 10 лет фактически. И вот последняя ангина и последний сухой кашель у меня были зимой 2006-го. Все. Теперь это только воспоминания. Ну и, как я уже говорил, я об уринотерапии рассказываю применительно, объясняю действия на различных органах и функциях организма. Понятно, что работа иммунной системы не относится только к простудным заболеваниям. Я уже говорил. И то есть уринотерапия обеспечивает здоровье всех органов и обеспечивает функционирование всех органов и защиту от всех возбудителей. Я упоминал и желудочно-кишечный тракт, и говорил о глистах, о грибках, о коже, о полости рта. То есть, что такое? Кровь объединяет весь организм. Организм работает, результаты работы выделяются в кровь и фильтруются в почках. То есть, моча – это результат работы организма по обеспечению жизнедеятельности. Ну и, соответственно, поскольку работа организма функциональна, вот именно здесь мы затрагиваем
затрагиваем функцию иммунитета. Значит, мой иммунитет, как практикующего уринотерапию, в порядке. Мы вплотную подошли теперь к понятию иммунитета и пониманию его сущности. И темой следующей беседы будет иммунитет. Все. Не лечитесь. Будьте здоровы.